Украинский союз ветеранов Афганистана не собирается отдавать свою церковь и обещает во что бы то ни стало добиться замены настоятеля храма Воскресения Христова владыки Феодосии. Религиозная община храма, основу которой составляют ветераны войны в Афганистане, инвалиды и родственники погибших воинов, сомневается в законности назначения нового епископа. У нас был священник, вы помните, поменяли его в тот момент, когда у меня случился инфаркт, я лежал в больнице, чтобы, как говорится это тихим сапом провести. Вот. Когда я более-менее оклемался, вышел, ну смотрю, ну вроде как нормально, вроде как спокойно. Ну что возмущаться? Хотя нужно было бы по большому счету, если вы меняете священнослужителя, ну соберите общину, представьте. Вот то вы священник, того убрали, потому, потому, вот, вот будет новый. Претензии к настоятелю, игнорирование интересов прихожан и использование храма в собственных корыстных целях. Последней каплей стало заявление Феодосии о том, что отныне он – глава парафиального совета, и все решения, касающиеся церкви, будет принимать единолично, несмотря на существование действующего главы. Афганцы подозревают подлог документов. Феодосий заявил, что он тут и настоятель храма, и глава парафиальной рады. Все вопросы громады и храма он будет решать самостоятельно и одноособово. Афганцы тут никто и зовут их никак. На підтвердження своєї заяви про те, що афганці тут ніхто Феодосів показав ксерокопію вашого указу номер 969 від 30.05.12 року про начебто призначення його головою парафіяльної ради Воскресенської парафії Української православної церкви в Печерському районі. Согласно решению Киевского горсовета с 1991 года, храм передан религиозной общине в бесплатное и бессрочное пользование. Афганцы рассказывают, как они возрождали и реставрировали храм, вынося камни и песок своими руками. Владыка Феодосий отстаивает свою легитимность. Людям, которые верующие, которые ходят в храм, находятся в послушании настоящей православной церкви, для которых вот это вот иипа, настоящий Уже в который раз афганская община направляет прошение митрополиту Владимиру и даже патриарху Кириллу. На эти сообщения не реагирует. Подумывает об инициировании введения в церкви патриаршей стратопегии, прямого подчинения патриарху. Но это как крайний выход – а пока они все же надеются быть услышанным митрополитом Владимиром. Несмотря на обвинения в провокациях, община акцентирует внимание на мирном настроении в своих собраний.